Моему сыну 4 года, и он очень давно хотел побывать на море. Наконец-то его мечта сбылась. Даня был в восторге, ведь море такое огромное, и там так много развлечений. Сегодня были большие волны, поэтому знакомство произошло только на берегу. Но это никак не испортило впечатление. Даня бросал камушки в воду, ел мороженое, строил из камней башенки. Было так много положительных эмоций, что Дане даже не удалось уснуть. Как же здорово показывать своему ребенку мир и видеть радость в его глазах.